Добрый день всем, с вами Анжела. Сегодня я с вами хочу поговорить на такую тему, что мы храпим, как избавиться от этого. Когда мы спим и храпим, мы себе не мешаем, а другому человеку спать невозможно. Приходится толкать: проснись, перевернись, и все. Женщины, конечно, меньше храпят, но бывает такое. Дети тоже храпят. Понимаете, есть еще такой вот внутренний конфликт, испуг, да, почему человек храпит, он как бы будет другого, чтобы тот позаботился, да, позаботился именно пока человек спит, вот, чтобы другого будить. Есть такое тоже. Но храп, он не всегда хороший. Есть люди, особенно женщины, если они спят, они не храпят, ну вот выпьют спиртное, например, все так засыпают, что уже начинается храп. Такое тоже бывает. Или, к примеру, представляете, у вас свидание будет, прям намечается, и вы прям внутри чувствуете, что эта встреча, свидание просто так не закончится, оно будет с продолжением, да, а так стыдно захрапишь, мы же вначале все хотим быть идеальными, что у нас вот прям нету недостатков, у каждого они есть, мы такие, мы люди. Так вот, а как же предотвратить, да, себе помочь, чтобы не храпеть? Или мужу своему сделать, если он у вас храпака дает, пока спит. Так вот, суджок в помощь. Что вам понадобится? Это для лечения. А для быстрого я тоже скажу. Вам понадобится зеленый маркер, фломастер, карандаш. Ну, карандашом плохо написать, а зеленый цвет. Вам понадобится семечко тыквы, можно хурму взять. Вот такой вот, чтобы вот такого размера она была. И, соответственно, лейкопластырь. Это делать на ночь на обоих руках. Вам нужно нарисовать такую стрелочку. Таким образом, видите, чтобы она шла наверх. Потом на это место приклеить семечко вот таким образом, чтобы острый конечек он был здесь, и, соответственно, энергия течет от острого конечка к тупому, чтобы у нас небо не западало, да, и вот эти, как наши голосовые, не дребезжали, да, когда все опускается и человек начинает храпеть. Вот таким образом и приклеить лейкопластырем на 2 пальчиках. Проэкспериментируйте с мужем. Прям уговорите его, да. И на себе. Ну, на себе как вы можете узнать, если только видеокамеру поставить, такую слуховую, как вы там ночью спите. Вам нужно, чтобы вам сказали, да, храпите вы, закончился храп. А по мужу точно увидите. Так вот, но если у вас свидание, и вот прям есть такое волнение, вам нужно взять резиночку зеленого цвета и на вот этом месте прям перемотать. Так, перемотайте, подержите 20-30 секунд, а потом резко отпускайте и, соответственно, промассажируйте, да, вот этот пальчик, чтобы он пришел в норму. И этот тоже. Поэкспериментируйте, это супер. Вы себе поможете и не опозоритесь, не будете вы храпеть. И свидание у вас хорошо пройдет. И муж вас мучить не будет. Ну, да мало ли что. А может быть, ваша сестра зажигает. Вот, посоветуйте ей тоже. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Мне будет очень приятно. До новых встреч. Будьте здоровы!